было обидно, что вот в вашей области, Луганская, Донецкая, которая дает колоссальный процент ВВП по всей стране, а живут хуже всех. Понимаете, как это так может быть? Люди, которые работают, которые вкалывают, которые вот, когда здесь был Майдан, у них был лозунг такой, вы там майданите, а мы вкалываем. И они действительно вкалывали. И объявлять всех как-то так вот все, знаете, гуртом, все террористами, там, сепаратистами, мне кажется, что это очень неправильно. Вы знаете, вот обидно, когда говорят, что мы бандиты. Мужчина звонил с и сказал, что мы не образованы. Даже не знаем, кто такой Соловьяненко. Вот так Но, вот, да? Понимаете как, я вот, может быть, и пошла бы на выборы. Но я по состоянию здоровья, я прикована к постели. Не могу пойти. А еще хочу сказать, что я, может быть, даже больше знаю, кто такой Соловьяненко. Я очень люблю музыку. Я слушаю все конкурсы, новые волны. И все, что не проходит на Украине, за границей. Понимаете, для меня это близко, это родное. Вы знаете, я с Анатолием Борисовичем был лично знаком, я его очень уважал, мы с ним даже однажды ездили в Германию, в Лейпциг, это были дни культуры Украины в Лейпциге, и я получил просто море удовольствия от общения с этим человеком. Знаете, вот говорят, что если человек талантлив, он талантлив во всем. Он талантлив в жизни, он талантлив в том, что он умеет делать руками, в данном случае голосом, так что он как человек был очень замечательный просто, так что в этом плане знаете, мы с вами абсолютно, так сказать, я, идентичны. Вы знаете, я 10 лет прикована к постели. И я, ну, вы знаете, раньше я занималась самодеятельностью, я очень люблю петь, конечно, но сейчас тяжело, потому что дышать очень тяжело, постоянно лежишь в одном положении и я слушаю музыку. Вот это, что меня спасает, понимаете? Иначе бы я, может быть, сошла бы с ума, честное слово. Вы знаете, музыка многих, многих и лечит, и выздоравливает, а самое главное, оно дает тонус жизненный. Так что я вам хочу пожелать здоровья прежде всего, знаете, и пожелать всем нам, чтобы нас все-таки завтра, послезавтра в стране все наладилось, и чтобы мы с вами спокойно жили. Я тоже этого очень хочу. Спасибо вам огромное. Пожалуйста. Пожалуйста. И почаще, пожалуйста, приходите. Ну, если люди будут требовать, почему бы и нет, если будут люди спрашивать. Знаете, общаться – это такое же удовольствие, такая же роскошь сегодня. А в, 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 в результате общения мы можем все с вами сделать. Понимаете, мы можем и людей найти интересных новых, и можем какие-то проблемы решить, и что друг другу посоветовать. Ведь это политика – это часть жизни, правда или нет? Сегодня политика Конечно. к нам пришла, ворвалась в наши двери, в наши окна, в наши Вы квартиры. Знаете, а музыка всегда всех объединяет. Да, да. Всегда объединяет. Вот есть даже песня. Смерти не будет, будет вечная музыка. Скорби не будет, будет музыка. Вот, Я с вами целиком согласен. Музыка, потому что, ну, конечно, хотелось бы пенсии побольше, чтобы зарплаты ну вот мне, допустим, не хватает. Вот, ну, я раньше ходила на все концерты, ходила по театрам. И я вот сейчас, вот, понимаете, вот как голодание духовное, тяжело очень без этого. Ну, вы знаете, если у вас есть интернет, сейчас можно, так сказать, обойтись как-то без библиотеки, без кинотеатров, потому что все есть в интернете. Можно посмотреть шикарные совершенно фильмы, можно прочесть книжки. Хотя вот некоторые люди, такие тонкие, говорят, что книжка интернетовская не может по энергетике заменить книжку настоящую. Нет, вы знаете, в этом вот, есть, так сказать, вы знаете, логика. я когда смотрю вот, передачу вот X-фактор по Украине, проходит кастинг. Я вот выбираю несколько человек для себя, кто там прошел по кастингу, и слежу за их творчеством, как они исполняют. Вот последнее было X фактор Были ребята с Украины, подопечные Игоря Каджачука, очень хорошо пели, здорово. Вы знаете, много голосей, так красиво, и я всегда за всех их переживаю. Мне хочется вообще, я бы всех бы пропускала за то, ну, что да, они да. смелые. Знаете, как-то вот, но ну, не все бы вышли бы сразу петь перед, перед большой аудиторией в зале. Хорошо, вы знаете, извините, я вас хочу прервать, потому что сейчас идет а, время новостей. Да, я да, хочу да, вам да, еще да, раз, да. пожелать здоровья. Хочу вам пожелать хорошей музыки, а я постараюсь написать хорошие, честные песни.